Теперь в Новодвинск там вовсю идет ремонт в рамках нацпроекта. Безопасной и качественной должна стать автомобильная дорога на улице Советов. Последний раз капитальный ремонт на ней проводился больше 15 лет назад. Асфальтовое покрытие будет полностью заменено, старое уже убрано. Чтобы задать необходимые уклоны для отвода воды, на данном участке имеется колодцы ливневой канализации, вся вода будет отводиться в них. Сейчас производится уже срезка заездов, то есть остатки асфальта срезаются, подготавливаются штробы, чтобы были хорошие примыкания. Слой асфальта будет толщиной 5 сантиметров. Кроме дороги обновится и разворотная площадка на конечной остановке автобусов.